可以拿来接受吗？可以像连张忠谋都这样说了，我觉得今天情况会比较，所以嘛，所以我才说当初其实能够多容许。Fuck you! Fuck you! Тормози, блядь. Блядь, ну нахер ты. I just want to preface this by you are about to hear the most annoying sounding voice in your life. Oh my god, I would definitely say this because I'm so nosy. Like, I'd go through their messages, see who their messages. Ох, хорошо-то как. Each other different names, we would build a rocket ship and then we'd fly far away. Used to dream of outer space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money. Yeah. Тихонько ты, блядь. Ты чё, ёбаный в рот, блядь? Ебаный в рот нахуй.
Это как это он так? Он же тебя не зацепил? Пролетал раньше? Ох ты, блядь! Ох ты все, блядь! Нихуя, блядь! Зашло, блядь! Вот они. Заебись. О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Что же? Гляньте, блядь. Позвоните.